Вот она проявляется. Любовь к Господу. А как она вцепилась, кусает. Что она любит жить. А вот это все, дескать, не будем сопротивляться, Бог поможет. Вот она, любовь к жизни. Вот она. Грызть надо. Так вот выживает. Это умничка, какая аж приятно посмотреть. И грызет. О! Вот она, правда жизни. А? Ух! Все заслужила, молодец, беги. Вот так всегда. Будешь бороться, будешь жить. Нет? Давай, до свидания.